Всем привет! Еще раз к вентиляции в птичнике родительского стада. Значит, помимо приточных форточек маленьких и приточных форточек больших, которые еще пока нету, вот такие смонтированы камины. Вытяжной камин. Нижняя часть — это чаша каплеуловителя, в нем стоит свой мотор с сервоприводом. И это зимняя вентиляция, работает он только зимой. Значит, на 120 метров в птичнике таких 6 каминов у нас. Диаметр трубы здесь, наверное, 400, нет, 500, наверное, да? Не знаю, честно говоря, то есть, по-моему, 500. Но опять же, то есть, почему? Это по расчету по птице. Птица здесь взрослая, птичник большой, но родители сидят, плотность там у них очень низкая, там порядка, может, 20 тысяч голов будет сидеть. Поэтому по расчету, то есть зимой им вполне себе хватит. Вот такой элемент вентиляции птичники родительского стада.